У нас сейчас пошла мода на военных израильских обозревателей Игальш, Левин, Ауслендер, потом вот этот еще там один такой высый, дядька Мордаты. Они все знают, что у нас там в Орловке вот такие заглавия, такими буквами Катастрофа! В Украине осталось 15 минут. Но если они так будут дальше продолжать, ну мне придется вести влоги о том, что не смотрите израильских специалистов. Не надо нам так сочувствовать, что на ваших влогах вот такими буквами пишется, что нам 5 минут. Вы за себя переживайте, пожалуйста. Или потребуйте, если вы даете какой-то политеке или какому-то ватному шелесту, которому постоянно опять дает интервью Павел Себастьянович, шелест это западу для нормального украинца. <coughs> потребуйте от них, чтобы они не писали им такими буквами. Вот я когда-то Романенко э, дал интервью о том о радиусе атаки ТТХ выстрела, что у нас ошибочная теория от этих танковых прорывов. И наше наступление по многим причинам не удастся. Но заглавия были такие, что ну, катастрофа Украине конец. И мне, там самому страшно стало от их букв, которые написал Романенко. Вот такие буквы. Я прокрутил этот вок, что я там говорю. Где я там такое говорю? Я попросил не идти в наступление, и с того дня, когда они собирались наступать, окопаться, чтобы мы их встретили нормально, и все заминировать. И использовать кластерный выстрел. Все. Ну, он там такими буквами написал, ну, ему надо просмотры. А мне просмотры не надо. Мне вот 1065 человек, самые лучшие подписчики. Кто грубит, сразу удаляю. Сразу в бан. Поэтому мода на израильских обозревателей, нужно задуматься. Это ж Вот как в шахтере мода на футболістів из Бразилії. Откуда израильтянин? Тамар, Тамар еще есть. Тамар знает, что после орговки 59-я бригада оккупирована, захвачена, и в Украине катастрофа.